записываю. Ну чё? Я смотрел в мониторы, ни хрена не увидел. Чё такое? Чё царь? Ну просто попробовать. Оттуда равномерно дует, а здесь. Чё, полетишь? О, хороший ветерок-то, а! У тебя где хоть есть, блин, я не вижу. О, нашел. Лифт! Задавишь, блин. Я знаю. И проскочил. Блин, а фокусировка сейчас работает. Хочешь, чтобы я эджик также подвесил, да? Блин, порывы сильные, блин. Жалко эджик. Задаешь, ё-моё! Операторов. Ты где? Это машина. Смотри, машина есть. Вот как оно тут бывает. Пожарники уже спешат. Блин, автофокусировка срабатывает, фокусируется что-то это. На небо. Да, что-то он куда-то пытается и резко падает. Блин, опять фокусировка.
сходишь или что? Да. Чтобы по ветру попробовать. Бедное счастье.